Добрый вечер, мои дорогие. Я вечером сегодня снимаю, ночью не снимаю. Просто хотела вам показать кошечку нашу. Смотрите. У нее там двое котят сидят с мамой. Я их не тревожу, не подхожу близко. Они так сладко-сладко с мамой сидят, лежат, дышат. Прелесть. Я пошла за хреном, короче. Лист хрена хочу достать, чтобы ножку свою обмотать. Ой, какие они мягкие. Попробую зафиксировать дыхание. Прелесть. Вот так у нас уже вечереет. Я разговариваю спокойно. Пыталась я говорить громко, но это уже не я. Я вот так разговариваю спокойно, в своем ритме. Мама говорит, что ты, говорит, снимаешь наш огород заросший. Ну, как есть, снимаю. Заур недавно работал, вырвал много помидоров, убрал, а я вот к хрену пришла. Надо мне на ночь какой-нибудь хороший листочек сорвать и обмотать ножку. Оно хорошо отвлекает, обезболивает. Желательно без огромных дырок. Надо промыть и промою, наверное, перед самым этим обматыванием. Так. Что еще? Что еще? Еще один листик улиточки. Это наши перчики болгарские. Так. Какой-нибудь большой лист. Вот большой лист, но он весь в дырках. Вот так вот. Ну, вот эту верхнюю часть можно срезать, убрать. Все, хватит мне. Ой, пошлите. Пойдемте. Вон тот участок Заур почистил. Тут помидоры были, заросли. Все почистил Заур, мой брат. И там кошечки сидят. Кошка с двумя котятами. Огурцы тоже уже вянут. Тут у нас бардачок. Ну, тут уборку будут делать потом. Смотрите, как они мило, нежно сидят с мамой. Ой, Себося мой. Прелесть какая. Я не подхожу, чтобы их не тревожить. Я, кстати, обновки купила дочке, потому что не в чем ходить. Теплую костюм я покупала, но... Ой, потягушки. Теплый костюм покупала. Ну, постирала. 3 дня уже не сушится. Пришлось купить. Покажу вам потом. Спасибо тебе, собачка. Тебе как зовут? Как его зовут? Ой, сейчас на меня встанешь. Испачкала меня. Испачкала. Всем привет, мои дорогие. Мы снова к речке пришли. К речке сегодня опять туман. Сомневалась, идти, не идти. Такой маленький дождик накрапывал, но все-таки вспомнила слова Комаровского, что влажный воздух очень полезен при кашле. Поэтому решили прийти все равно. Сегодня достаточно припозднились мы. Ну, все равно пусть дышит свежим воздухом. Это у нас село Дейское. Это, оказывается, село Дея. Недавно читала про него, про эту речку. Значит, начало она берет в селе Плановское. У нас тут в Тверском районе есть селение Плановское. Там исток проходит через весь Терек, Терский район, Дейское. И что там было еще? Акбашский канал, короче. В Акбаше там водоканал, там он заканчивается. Что, ты хочешь выйти? Угу.
тупик. Сейчас я ее... А, через Арик тоже проходит селение Арик. Хорошо, я рассказываю. Оба. Давай, выходи. Хочет с собачкой поиграть. Достаточно очень интересная история этой речки. Мамина подруга говорит, что есть еще шире мост, но нужно идти туда, вдаль. Там вообще широкий мост и очень побольше течение, и оно шире как бы. Но я туда не решаюсь пойти, потому что далеко достаточно и безлюдно. Безлюдно. Вон лошадка. В безлюдные места рано утром молодой девушке, можно сказать, с ребенком идти нежелательно. Амелина, он тебя сейчас лизнет. Амелина. Видишь, как играете? Ай, грязная собака. Амелина. Ой, сейчас эту хлеб... Дай хлеб, Бет. Хлеб дай, пожалуйста, бедной собаке. Окей, чич. Собачка подружилась с нами. Сейчас она наступит, грязная будешь. Отойди, пожалуйста. Уж. Ой. Ой. Короче, вот мы у речки сидим, стоим. Собачка, я со своей палочкой. Лень было вставать ужасно. Амелина, ну... Это надо рано приходить, часа в 3-4. А в 4, даже в 5 часов еще темно. Темно я боюсь приходить темно, потому что я трусишка. Темно не могу приходить. Много собак. Да ты сейчас упадешь, я ее держу тут. Сейчас она придет. Где она? О, она ушла далеко. Далеко ушла. Моя Марыся. Вот она. Семейство собачек. Веселый денечек называется. Сколько тут собак? Еще в 4 часа приди, тут вообще жесть будет. Стая собак. Так, Амелинка. Взял подамаха. На своем. Пока не подходи, говорю ей. Играть с тобой хочет. Свою еду хочет. Да? Алёся, какие у нее глаза. Как тебя зовут? Амелина ее Фи назвала. Подожди, грязная. Да, ее перная. Чистый, одела, все. Они уже грязные. Мои дорогие, мы, короче, на другую сторону перешли. Тут пенечек стоит. Можно хотя бы сесть. А то стоя неинтересно. Течение другое. Ну, как бы видно течение. Другой обзор. Вот
на этот пенечек присела. Амелина, не трогай хвост. Сейчас присяду. Ой, свежий воздух. Прям вот видны маленькие-маленькие капельки мелкого дождя. Такой прям моросит. Тут посидим. Ну, пойдет домой, будет кушать. Мама, за мной. Так, ты через мост не иди, нельзя, упадешь. Это рыбка, что ли? Коляску я туда передвинула, чтобы не мешало, если что. Тут машины проезжают по речке. Коровы, лошади. Машины проезжают. Ой, как хорошо на свежем воздухе. Амелина, куда ушла? Далеко не уходи. Нервы успокаивает. Тут крысы иногда бегают. Вот бы удалось их заснять. Змеи, крысы. Хоть бы ко мне никто не прибежал. Сижу такая расслабленная. Ой, что-то кустик шевелится. Ила, بدأ شام ديزي جام كشفنش سبيحة مستخجيات احنا كده صار شكور جامس كم شاف ازياز مش حتى في زخجة سلام ساسي انجاز مش Да. Ой, азих я кутаба. Да, это ты, если ты поучи. Ой. انتو بدين شنو هذاك انتو بدين Ати. Regarde quoi. ترى انتو بدين الجانيت Любой. Любой. Выпил. взяла. Пченок и фатьяш. Aparte o prima hoje tem este jogo as máquinas. Парашки, Эвелина, парашки. Вот уточки. Так вот снаружи хранят. Уточки, муточки. Вот собака. И собачка. Ей не нравится, что я их снимаю, наверное, да, Марина? Красивые уточки. Поремонтируют. Идем домой. Туманно. До сих пор туман. Туман. Вот, дорогие мои, мы пришли. Сейчас дверь откроем. Как мне нравится это растение наше. Цветочки. Давай, Андрей, стой тут. Привет, мои дорогие. Это наша кухня. Надо тут прибраться. Я вот начала прибираться. Вот, сейчас поставлю камеру и буду снимать под музыку. Этот отсек я убрала. Так, ну у нас старенькое все. Так выглядит. И там тоже я помыла. А вот этот отсек я убираю. Низ мою. И еще вот этот стол надо почистить. И скатерть вот эту дурацкую поменять. Поехали.
Вот, мои дорогие, вверх. В общем, вот этот фартук я помыла. Посуда чистая была, посуда мытая. Вот этот поддонник помыла. Корзиночку помыла. Вот эти две корзинки тоже помыты. Но это не помыто, там спички. Такая мелочевка. Закрутка, спички. А сюда хочу положить хлеб. Как хлебница будет. Внутри все помыто, снаружи помыто. Этот отдел помыла, вот этот еще грязный. Вот эти два остались. Сейчас буду лапшичку амелишки. Сверху помыла, сверху тоже надо пройтись. В общем, сегодня у меня кухня. Надеюсь, закончу. И вот эти штучки тоже помою. Вот. Пока так. Хочу такую новую штучку купить для посуды. Это уже старая, уже сколько? Это уже 20 лет, наверное. Для мамы куплю. И будет у меня душа спокойна. Сейчас ставлю лапшу, варю. И дочку покормлю, потом буду продолжать. Мои дорогие, а у нас обеденный перерыв. Да? Что Амелина кушает? Молочный кушает, вермишель. Милишка. У меня борщ с перцем и с хлебом. Под навесе кушаем. Мама тоже с нами. Мама, дай голос. Нет, ну скажи что-нибудь. Что сказать? Приятного аппетита, кто с нами кушает. Да, всем приятного аппетита и нам, и вам. Да. Сейчас покушаем, немножко отдохнем. Здоровья большого, успехов. Я продолжу кухню. Главное, чтобы вот эта турундочка маленькая, не голодная была. Не дает ничего делать. У меня волосы пушистые. Ну ничего, все домашнее. Да, Блюш? Вкусно? Приятного аппетита. Не сварка меня. Хорошо. Мои дорогие, я стол отодвинула, помыла. Эти ножки помыла. Внутри, снаружи. Скатерть убрала, выкинула. Это я. Стены все помыла. Вот эту часть стены, окна не мыла. Я тот раз мыла. Ну, перед тем, как повесить занавеску, еще раз пройдусь. А вот эту стену я мыльным раствором помыла. И надо еще сверху, короче. Продолжаем.
Марыся. Что мама делает? Или полы моет? Она кушает полы. Грязные. Кушает полы. Вот отойди чуть-чуть, ты в грязь прям стала. Кыш, Не кыш. кыш, брысь, мяу. Это что это? Да стой. А что это белое? Не знаю, тень твоя. Нет, вот это. На сушалке. Не знаю. Это что это? Что это? Вот это. Милина, не знаю. Паутина, может. Это не паутина. Почему вот здесь розетка? Ну так. Сделали. Почему там телефон надо заряжать? Я, как всегда, башки не видно. Почему там телефон надо заряжать? Потому что телефон тоже хочет кушать. А что телефоны едят? Электричество. Электричество. А почему телефон вот это кушает? Ну, так сделай. Чтобы он кушал электричество. Кусюндра. Ну все, мои дорогие, осталось только повесить занавески, скатерть и переложить хлеб вот сюда, вот сюда. Сейчас полы домою быстренько. Тут кусочек остался. Тут мы часто ходим, поэтому стерлась несколько лет этой плитки. Полы домою. Что-то медленно снимает. Короче, я тут одной рукой не могу. Генеральная уборка на кухне завершена. Все. Потом покажу результат. Мои дорогие, я уже закончила. Генеральную уборку повесила. Старые вот эти у нас занавески. Ну, старенькие, пока новые купим, чтобы голой не была кухня. Повесила. Сейчас я со стороны покажу вам. Вот так заходите на кухню. Полы почистила. И вот висят аккуратненько. Скатерть застелила. Это нам наша невестка подарила маме. Вот. Наконец-то я это закончила. Очень устала, ноги болят. Сейчас разогреваю вот этот соус для брата, картофельный. И надо Амелинку еще покормить. Так. И вот тут еще вот такое вот чистое. Почистила. Такая у нас кухонька. Наконец-то я закончила. Потолок помыла. Все помыла, в общем. Такие дела. Всем пока. Мои дорогие, все, я села поужинать. Амелину я покормила. Маме отнесла чай. Соус она такой приготовила. Брат рядом кушает. Скажешь что-нибудь? Я тебя показывать не буду, если хочешь. Хочешь, покажу? Все вкусно, изысканно, шикарно. Хочешь, покажу Не, тебе? не хочу. Хорошо. Мое фото дорого стоит. Дорого стоит. Дорого стоит. У тебя сразу появится 1000 подписчиков. Учитывая Это твой были... великий образ. Это киборги. Это киборги. Заполонили планету. Короче, тут это сметанку добавила, кофе и варенье абрикосовое. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.